Ежегодно в рамках этого соглашения между Республиканской нотариальной палатой и Высшим советом нотариата Франции подписываются дополнительные соглашения, в котором оговаривается программа на следующий год, или если подписывается в начале, в марте обычно какого-то года, то на этот текущий год. И определяются определенные темы. И поэтому сегодняшняя наша тема семинара «Деонтология профессии нотариуса», дисциплина, ответственность выбрана не случайно. И мне, безусловно, очень отрадно, что вот коллеги пришли именно поработать на этот семинар именно с этой темой. Почему? Потому что, безусловно, этические отношения в нашей профессии, они очень важны. Более того, вы знаете, что в этом году у нас заработали дисциплинарные комиссии. И ответственность у нас также предусмотрена уже законодательством. Поэтому, безусловно, мы хотели бы и узнать тот опыт, который у нас имеется у французских коллег, поделиться своим. В своей деятельности нотариус выполняет, безусловно, превентивную функцию, тем самым обеспечивает безопасность, которая является следствием достижения конечной цели права справедливости. Важным требованием для достижения этой цели, безусловно, является этика. Вы знаете, что в прошлом году, в ноябре, в съезде внеочередном был утвержден новый кодекс этики нотариуса. Предыдущий кодекс чести был принят 18 лет назад, в 2001 году, и очень много раз корректировался. За это время в нашем сообществе произошли существенные перемены. Произошли перемены в самом государстве, в экономике. Увеличилась численность нотариусов. В жизнь плотно вошли, и серьезное влияние на нас оказывает и цифровизация, различные сервисы и социальные сети. И здесь, безусловно, мы всегда наших коллег призываем, когда вы используете социальные сети или подписываетесь на те или иные аккаунты, то есть в фейсбуках, подписывайтесь друг на друга. И вот здесь самое главное — этические нормы поведения, когда вы должны четко понимать свою профессию. Более того, в закон о нотариате в прошлом году были внесены изменения. И в статье 24 прим. 1 закона о нотариате предусмотрена дисциплинарная ответственность. Во исполнение данной нормы разработано положение дисциплинарной комиссии, которая определяет принципы, задачи, компетенцию, организацию работы дисциплинарной комиссии. Предусмотрены основания, сроки рассмотрения. И вопросы возбуждения, и прекращения, и вынесения решения дисциплинарной комиссии, и вопросы обжалования. Решение дисциплинарной комиссии может быть обжаловано нотариусом в Республиканскую нотариальную палату или в суд.
В данном положении четко закрепляется понятие дисциплинарного проступка, которым признается противоправное виновное нарушение или неисполнение нотариусом профессиональных обязанностей или этических норм. В течение уже 9 месяцев дисциплинарная комиссия работает, наработалась определенная практика. Дисциплинарная комиссия по областям рассматривает очень большой объем и проводит очень большую работу. И, безусловно, есть определенные уже вопросы. По итогам года, полагаю, что будет обобщение работы дисциплинарных комиссий в регионах. И по итогам будет приниматься решение, есть ли необходимость вносить изменения и дополнения в это положение. Ну, уже, уважаемые коллеги, я отмечала, что одним из приоритетных направлений сотрудничества нотариата Казахстана и Франции является обмен опытом. Полагаем, что все вопросы будут детально обсуждены. И, безусловно, мы надеемся, что проводимый семинар позволит нам с вами в еще большей степени раскрыть весь положительный потенциал нотариатов наших стран. Мы искренне желаем всем участникам плодотворной работы, конструктивного диалога. И позвольте слово для приветствия предоставить нотариусу Французской Республики, ответственному за сотрудничество с Россией и Центральной Азией, месье Антуану Дежуа. Антуан, прошу. Voilà. Razoudier. Bonjour à tous. Madame la Présidente, chère Asel Zanabilova. Госпожа председатель, уважаемая Асель Жанабилова, здравствуйте всем. Madame l'attachée de coopération à l'ambassade de France, Madame Alexandra Tircuir-Mens. Госпожа атташе по сотрудничеству посольства Франции Александра Тиркюр-Менс. Mes chers confrères, chers amis. Мои дорогие коллеги, дорогие друзья. Nous sommes très heureux avec ma consoeur Laurence Le Guil, également notaire en France, de participer à cette première journée de formation organisée dans le cadre de l'accord de coopération signé entre le notariat français et le notariat kazakh en 2017. Я и моя коллега, нотариус из Франции Лоранс Легиль, мы очень рады участвовать в данном первом дне семинара, организованного в рамках соглашения о партнерстве, подписанного в 2017 году между нотариатом Казахстана и нотариатом Франции. Je constate avec plaisir le grand nombre de consoeurs et confrères présents et donc l'importance du sujet. И я с удовольствием отмечаю, что в настоящий момент в данной аудитории присутствует большое количество моих коллег, собратьев и сестер, и также хотел бы отметить важность обсуждаемого вопроса. Je veux saluer particulièrement l'engagement de Madame la Présidente Asel Zanabilova pour toujours faire grandir les relations entre nos deux notariats. И я также хотел бы отметить
деятельность госпожи Асель Жанабиловой по укреплению и по расширению сотрудничества и отношений между нашими нотариатами. Le sujet juridique, la déontologie, la responsabilité, ce sujet marque l'intérêt particulier du lien entre nos deux notariats. И данный юридический вопрос, этика, ответственность, он особо свидетельствует о тесной связи наших двух нотариатов. Notre notariat a construit depuis plus de 200 ans sa déontologie, son système de responsabilité civile. Наш нотариат уже более 200 лет выстраивал свою систему профессиональной этики и гражданской ответственности. Pour un notariat structuré mais encore jeune comme le notariat kazakh, c'est sans doute un défi de créer une amélioration constante de vos règles de déontologie de responsabilité. И, безусловно, для молодого, но уже структурированного нотариата Казахстана это является вызовом построения ваших правил, соблюдения этических норм и правил ответственности. Sachez bien que l'ancienneté de notre notariat, si cette ancienneté nous donne de l'expérience, ne doit pas nous permettre, à nous, notaires français, de nous sentir supérieurs, de nous reposer sur nos lauriers. И поэтому я хотел бы также отметить, чтобы вы знали, что тот факт, что наш нотариат уже был установлен и возник много столетий назад, это не позволяет нам, французским нотариусам, чувствовать себя выше других и почивать на лаврах. Au contraire, nous accordons une grande importance à l'échange qui s'instaure de cette façon et notamment aux questions-réponses qui suivront les exposés. И мы придаем большое значение проведению таких двусторонних мероприятий и также придаем особое значение вопросам-ответам, которые будут задаваться после моего рассказа. Et nous vous souhaitons une bonne journée. И мы желаем вам хорошего дня. Следующее слово приветственное мы представляем атташе заграничного посольства Франции в Казахстане Александре Тюркмелин-Менс. Madame la Présidente, Mesdames et Messieurs les notaires, l'ambassade de France au Kazakhstan que je représente aujourd'hui se réjouit sincèrement de la coopération, certes récente, mais ô combien active, entre le Conseil supérieur du notariat français et la Chambre républicaine des notaires kazakhstanais. Госпожа председатель, дорогие присутствующие, я хотела бы отметить, что посольство Франции в Казахстане искренне поддерживает отношения, которые связывают Республиканскую нотариальную палату Казахстана и Высший нотариальный совет Франции. L'ambassadeur de France au Kazakhstan, Monsieur Philippe Martinet, ne peut être présent aujourd'hui pour dire quelques mots, mais vous salue tous à l'occasion de ce séminaire. Господин посол Франции в Казахстане, господин Филипп Мартине, не смог присутствовать сегодня для того, чтобы произнести речь, но вы знаете все, что по случаю данного семинара. Et c'est en son nom que je remercie chaleureusement Madame Aselь Жанабилова pour sa confiance, son dynamisme. Я хотела бы процитировать от его имени. Он говорит: «Я горячо благодарю госпожу председателя Асель Жанабилову за ее доверие, за ее динамизм».
ainsi que maître des joies et l'Éguil, pour l'intérêt commun que nous partageons, la coopération entre la France et le Kazakhstan. А также господина Дежуа и мадам Легиль за наш общий интерес, который мы также разделяем в сотрудничестве между Францией и Казахстаном. Les notaires en France jouent un rôle extrêmement important pour les Français dans les moments clés de leur vie. Нотариусы во Франции играют очень важную роль для французов в ключевых моментах их жизни. Le mariage, divorce, succession, acquisition de logement, etc. Это такие моменты, как бракосочетание, развод, наследование, имущественные права и так далее. On a souvent une relation parfois fusionnelle avec son notaire, on a son notaire. И у нас иногда очень тесные прям такие отношения, как слияние с нашими нотариусами. Qui passe de génération en génération. И наши нотариусы, это происходит из поколения в поколение, такие отношения. Les notaires sont aussi au service de l'entreprise et de l'économie. Нотариусы также находятся на службе предприятий и экономики. Et ils ont un rôle extrêmement important pour la sécurité économique et le climat des affaires. Они играют очень важную роль для экономической безопасности и для делового климата. Et sur ce thème aussi, nous souhaiterions coopérer avec les autorités kazakhstanaises. И по данному вопросу мы бы также хотели сотрудничать с представителями государственных органов Казахстана. Donc, la profession, comme l'a dit Maître des Joies des notaires, a évolué en France. Elle évoluera certainement encore, s'adaptant aux défis sociétaux. Как сказал господин Дежуа, профессия нотариуса во Франции менялась и в настоящее время продолжает меняться, адаптируясь к вызовам общества. C'est la raison pour laquelle la profession de notaire a de l'avenir. Vous avez donc de l'avenir, bonne nouvelle. Да, и именно поэтому профессии нотариуса есть будущее, и таким образом вот вы как раз нотариусы будете создавать это будущее. Et donc, grâce à vous, notre coopération en a également. И благодаря вам сейчас осуществляется наше сотрудничество. Je vous souhaite d'excellents échanges à tous et à tous. Я вам желаю великолепного семинара. Je vous remercie. И благодарю вас. Начнем работу непосредственно нашего семинара. После выступления предлагаю, значит, в 11:30 хотели бы сделать, ну, после выступления Антуана Дежуа, полагаю, что, ну, посмотрим мы сейчас по времени, как мы будем с учетом перевода, потому что перевод идет последовательный. Но с тем, чтобы Марина отдохнула, потому что она будет переводить без остановки, это очень сложно. Сделать, ну, 15-минутный перерыв, как мы всегда делаем в 11:30. Хорошо? Тогда начнем. Заявлено у нас выступление нашего коллеги, друга, брата. У нас уже такие отношения стали с месье Дежуа. Поэтому прошу вас, аплодируем вам с места, с кафедры. Спасибо. Спасибо большое. Le respect des règles déontologiques constitue pour les notaires français un devoir et le manquement au respect de ces règles est sanctionné par des juridictions disciplinaires de la profession et par les juridictions nationales. Соблюдение этических норм является обязанностью французских нотариусов, а несоблюдение этих норм наказывается дисциплинарными комиссиями и национальными юрисдикциями. Les sources juridiques des règles déontologiques sont variées. Elles proviennent à la fois des règlements internes de la profession et des pouvoirs publics par les lois et les règlements.
источники, из которых исходят правила этики нотариуса, разнообразны. Иногда это внутренние правила профессии, а иногда это правила, установленные государственными органами. Это законы и нормы. En vertu des principes de la déontologie notariale, les notaires français doivent toujours faire preuve d'intégrité, car le notaire doit toujours rechercher l'intérêt de ses clients qui dépasse le sien, d'impartialité, car le notaire recherche toujours l'équilibre contractuel sans favoriser l'une ou l'autre des parties, et d'indépendance, car le notaire doit rester indépendant tant à l'égard de ses clients qu'à l'égard de l'État. В соответствии с принципами нотариальной этики, которые существуют в настоящий момент, французские нотариусы должны всегда быть в первую очередь честными, потому что нотариус должен всегда защищать интересы своих клиентов, которые превышают его собственные интересы. Также нотариус должен быть беспристрастным, он должен попытаться найти равновесие, не отдавая предпочтения ни одной из сторон. И при этом также нотариус должен быть независим. Он должен быть независим как по отношению к своим клиентам, так и по отношению к государству. Ces obligations sont anciennes et dans ce domaine, le statut du notaire français a connu une période durable de stabilité. Эти обязательства старые, и в данной сфере статус французского нотариуса пережил определенный период стабильности. Pourtant, diverses évolutions récentes, et notamment la loi croissance du 6 août 2015, d'autres évolutions en cours, viennent en renouveler certains aspects, je les évoquerai au cours de l'exposé. Но, тем не менее, различные события, которые происходят в настоящее время, в частности, закон о увеличении количества нотариусов от 6 августа 2015 года и другие события, которые происходят в настоящее время, они затрагивают некоторые аспекты, которые требуют внесения изменений. Я поговорю об этом. Malgré les contraintes liées à la déontologie, le notaire français est attaché à ces obligations car elles sont un marqueur de la confiance de l'État et des Français envers nous, les notaires. Et elles participent à l'image de sécurité attachée au notariat. И несмотря на ограничения, которые связаны с соблюдением вопросов этики, французский нотариус всегда должен соблюдать возлагаемые на него обязательства, потому что эти обязательства являются символом доверия государства и французов к нотариусу. И нотариус, соблюдая эти обязательства, он участвует в создании образа безопасности, что нотариус обеспечивает определенную безопасность. Le règlement national précise les devoirs généraux des notaires et les règles déontologiques. Je vous les présenterai en 3 parties. Les devoirs du notaire envers l'État, les devoirs du notaire envers ses confrères, les devoirs du notaire envers ses clients. Национальное законодательство определяет общие обязанности нотариусов и этические нормы, которые должен соблюдать нотариус. Я представлю вам эти обязательства. Они делятся на 3 части. Это обязательства нотариуса перед государством, обязательства нотариуса по отношению к своим коллегам и обязательства нотариуса по отношению к своим клиентам. Tout d'abord, les devoirs du notaire envers l'État. И в первую очередь я хотел бы затронуть такой вопрос, как обязательства нотариуса перед государством. Nommé par l'État, investi du sceau de l'État, contrôlé par l'État, le notaire est chargé d'une mission de service public, délivrer l'authenticité et apporter par la qualité et l'efficacité des actes qu'il reçoit la sécurité juridique. Cette mission de service public est un véritable devoir du notaire envers l'État. Нотариус, так как нотариус назначается государством, так как нотариус располагает печатью, которая является тоже своего рода государственной, является символом государства, и поэтому нотариус имеет важную задачу обеспечивать
подлинность документов, обеспечивать качество, эффективность актов нотариальных, которые он создает. И все это позволяет нотариусу обеспечивать юридическую безопасность. И данная миссия, которой наделен нотариус от имени государства, является долгом нотариуса перед государством. Le notaire constitue à travers cette mission un instrument de sécurité juridique. Ce sera le premier point. Une des missions essentielles de l'État est d'assurer la sécurité de ses ressortissants et la paix sociale. La sécurité juridique, c'est-à-dire l'absence de conflits juridiques entre les personnes, favorise la paix sociale. À cet égard, le notaire participe à la prévention et à la résolution des conflits. Ce sera le deuxième point. Mais la sécurité juridique et la paix sociale, c'est également veiller au respect des lois et règlements et donc dénoncer les comportements illicites ou frauduleux. Ce sera le troisième point. И благодаря выполнению данной задачи нотариус является своего рода инструментом правовой безопасности. Это будет первый пункт, который я затрону. Одной из важнейших задач государства также является обеспечение безопасности своих граждан и обеспечение мира в обществе. И правовая определенность, то есть отсутствие конфликтов между людьми, способствует социальному миру. И в этом отношении можно сказать, что нотариус участвует в предотвращении и разрешении конфликтов. Это будет второй момент, который я затрону. Но когда существует правовая безопасность и социальный мир, они должны обеспечиваться соблюдением законов и норм. И, следовательно, здесь недопустимо какое-либо незаконное или мошенническое поведение. Это будет третий пункт, который я также затрону. Tout d'abord, le notaire, instrument de sécurité juridique. В первую очередь, нотариус – это своего рода инструмент юридической, для обеспечения юридической безопасности. Beaucoup d'obligations s'imposent au notaire à l'effet d'assurer la sécurité juridique. L'obligation de respecter un tarif, l'obligation d'instrumenter, l'obligation d'accepter les contrôles, l'obligation d'assurance, et la liste n'est pas limitative. И в связи с этим для обеспечения правовой безопасности нотариусы имеют очень много обязательств. Обязательства по соблюдению тарифов, обязательства по осуществлению контроля, обязательства по страхованию. И этот список не ограничивается только этими обязательствами, он достаточно длинный. Il faut y ajouter l'obligation de formation et le maillage territorial. La prestation d'un service d'une qualité correcte implique que le notaire soit avisé et formé. Pour cette raison, l'accès à la profession est réservé à des juristes de haut niveau, avec ensuite une obligation de formation continue tout au long de sa carrière. Можно добавить обязательства по профессиональному, непрерывному профессиональному обучению и обязательства по соблюдению территории, на которой работает нотариус. Предоставление качественных услуг нотариусам подразумевает то, что нотариус хорошо проинформирован и прошел хорошее обучение. По этой причине доступ к профессии нотариуса предоставляется только высококлассным юристам, но которые при этом также должны соблюдать требования по непрерывному повышению своей квалификации на протяжении всей карьеры. Le maillage territorial impose à chaque notaire d'exercer son activité sur le territoire de la commune où il a été nommé. Certes, le notaire peut recevoir des actes sur tout le territoire, mais le lieu principal et essentiel de l'exercice effectif de son activité doit être son office notarial. И принцип территориальности требует, чтобы нотариус осуществлял свою деятельность на территории муниципалитета, куда он был назначен. Несмотря на то, что нотариус может получать некоторые документы по всей территории, но основное место его деятельности, где он должен эффективно работать и осуществлять свою деятельность, это должна быть его нотариальная контора, которая находится по территориальному признаку. Sur ce point, néanmoins, la loi Croissance de 2015 est venue modifier partiellement cette obligation. En effet, la loi a créé des zones géographiques.
au nombre d'environ 250 sur le territoire, et à l'intérieur desquels chaque office notarial peut déplacer son siège librement. Le notariat français n'approuve pas cette règle, car le risque est de voir le nombre de notaires augmenter dans les zones urbaines au détriment des zones rurales. Однако по данному вопросу закон от 2015 года частично изменил это обязательство, и на территории страны было создано 250 зон, и внутри данных зон каждая нотариальная контора могла свободно перемещаться. Но французский нотариат, он не принимает данное изменение, так как если оно будет принято, существует риск, что нотариусы будут перемещаться ближе к городским зонам, и при этом зоны деревни останутся без нотариального покрытия. Dans un premier temps, il a été prévu de créer dans ces zones 1650 nouveaux offices, puis encore environ 700. Cette deuxième vague est en cours. Первоначально планировалось на территории данных 250 зон создать 1650 новых офисов нотариусов. А затем планировалось создать еще около 700 офисов. И сейчас продолжается данная вторая волна. Le temps d'installation est long et il n'est pas encore possible de tirer un bilan précis de cette mise en place brutale de plus de 2300 notaires, que ce soit sur le plan économique ou sur le plan du comportement des notaires en matière de déontologie. И таким образом было создано еще около 1300 нотариальных офисов, но это позволяет, чем меньшее количество нотариусов, больше позволяет осуществлять контроль за соблюдением этических норм. Les missions de prévention et de résolution des conflits. Задачи по предотвращению и разрешению конфликтов. Le notaire a un devoir important envers l'État en matière de justice préventive, soit dans l'établissement de certains contrats particulièrement importants dans la vie des personnes. Dans ce domaine, la participation du notaire est croissante car l'État y voit un moyen d'alléger la charge des tribunaux souvent engorgés. Нотариусы имеют важные обязательства по отношению к государству в области превентивного правосудия, а именно в области заключения определенных договоров, которые имеют большую важность в жизни людей. В этой области растет участие нотариуса, потому что благодаря этому государство пытается облегчить загруженность судов. En France, le rôle du notaire en matière de justice préventive est particulièrement important en droit de la famille et en droit immobilier. En effet, ces deux domaines sont particulièrement complexes et lourds de conséquences, engageant les personnes sur de longues périodes ou des dépenses importantes. Le rôle spécifique du notaire dans ces deux domaines tient aux vertus de l'acte authentique, lesquelles font du notariat, en France comme ailleurs, un acteur important de la sécurité juridique. Во Франции роль нотариуса в превентивном правосудии особенно важна в области семейного и имущественного права. Действительно, эти две области являются особенно сложными и влекут за собой определенные последствия, с которыми сталкиваются люди на протяжении всей жизни. И конкретная роль нотариуса в данных областях обусловлена тем, что французский нотариальный акт является аутентичным и что придает важную роль профессии нотариуса во Франции. Le notaire français, par son obligation d'éclairer les parties sur la portée des engagements qu'il contracte, par les conseils qu'il doit aux contractants, par son impartialité, par les vérifications qu'il opère à l'effet d'assurer le respect des lois et règlements, contribue à la sécurisation des relations contractuelles et donc à l'absence de litiges ultérieurs. La volonté des parties est clairement reprise dans l'acte rédigé par le notaire auquel sa signature confère l'authenticité.
европейские коллеги, он имеет обязательство уведомить стороны о всех обязательствах и о последствиях обязательств, которые они на себя берут, имеет право давать советы сторонам. Благодаря тому, что французский нотариус беспристрастный, благодаря тому, что он проверяет всю документацию на соблюдение законов, способствует безопасности договорных отношений, и таким образом впоследствии, после заключения актов в присутствии нотариуса, заключения каких-либо сделок, впоследствии не будет тяжб в судах. Ainsi, la loi exige Ainsi, la loi exige que certains contrats soient obligatoirement rédigés par un notaire. Transfert de propriété immobilière, hypothèque, contrat de mariage, donation, règlement de succession. Tous ces contrats ou actes sont particulièrement importants et engagent longuement les personnes concernées. En outre, certains actes sont inscrits dans les fichiers publics, les transferts de propriété immobilière ou hypothèque. Seuls des actes établis sous le sceau du notaire peuvent y être inscrits afin de garantir un des droits fondamentaux du citoyen, le droit de propriété. Таким образом, закон требует, чтобы определенные виды договоров обязательно составлялись в присутствии нотариуса. Это такие договора, как передача недвижимости, ипотека, брачный договор, дарение, наследственные вопросы. Все эти договора являются особо важными и долгосрочными. И кроме того, некоторые из этих договоров должны быть зарегистрированы в базах данных, такие как действия акты с недвижимостью, ипотека. И только акты, скрепленные печатью нотариуса, могут быть внесены в данные базы данных. И при этом гарантируют одно из основных прав человека – право собственности. C'est aussi pour préserver la sécurité juridique, tout en évitant d'alourdir la charge des tribunaux, que l'État se repose sur les notaires pour le règlement de certaines situations. Et je vous présente quelques cas. И именно для того, чтобы обеспечить юридическую безопасность, для того, чтобы в дальнейшем суды не были перегружены гражданскими делами, государство полагается на нотариусов для урегулирования определенных ситуаций. Я вам хочу представить несколько примеров. Ce sera tout d'abord l'hypothèse où un notaire est chargé par le tribunal de réaliser des opérations qu'il réalise d'habitude à l'amiable. Ce sera par exemple une mission d'expertise. Le tribunal décide de désigner un notaire comme expert pour, par exemple, déterminer la valeur de biens immeubles en vue du partage d'une indivision, ou déterminer les droits des héritiers dans une succession complexe, ou encore calculer des indemnités en matière immobilière, commerciale, rurale. Le notaire est alors un véritable auxiliaire de justice. Il remettra un rapport au juge, un rapport établi dans le respect de toutes les règles des protections des procédures judiciaires. Один из таких примеров, когда нотариус может быть назначен экспертом по каким-либо вопросам, для того, чтобы можно было мирным путем решить какую-либо тяжбу между людьми. Допустим, нотариус может быть назначен судом в следующих случаях: для определения стоимости недвижимости с целью раздела собственности, для определения права наследников в сложных случаях. Также может быть назначен для того, чтобы рассчитать компенсацию в сфере недвижимости, в сфере каких-либо коммерческих отношений. И во всех этих случаях нотариус будет осуществлять свою деятельность как истинный помощник правосудия. И по исполнению своих обязанностей после проведения проверки нотариус передает судье отчет, который составляет в соответствии со всеми правилами судопроизводства. Ce pourrait être aussi des opérations de vente d'immeubles préalables à un partage.
Это также могут быть сделки, связанные с продажей недвижимости перед разделом имущества. Dans certaines situations prévues par la loi, le tribunal doit désigner un notaire pour procéder à des opérations de partage suite à divorce ou succession. Le notaire est alors commis et doit préparer un acte de partage qui, à défaut d'être accepté par les parties, pourra être validé par le tribunal. В некоторых случаях, предусмотренных законодательством, суд должен назначить нотариуса для того, чтобы приступить к операциям по разделу имущества вследствие развода или процедуры наследования. Таким образом, нотариус приступает к данному делу и должен подготовить акт о разделе имущества, и этот акт должен быть принятым сторонами и затем будет утвержден судом. Au-delà de ces situations, le législateur décide de plus en plus souvent de confier directement au notariat des missions qui jusqu'alors relevaient des tribunaux. И вот на примере данных ситуаций мы видим, что все чаще и чаще законодатель наделяет нотариуса задачами, которые раньше находились строго в компетенции суда. La loi a mis en place, à côté du régime classique des tutelles décidées par le tribunal, un système préventif volontaire. Toute personne capable peut, par acte notarié, désigner la personne qui, le jour où elle viendra à ne plus disposer de ses facultés mentales, assurera la gestion de ses biens et la protection de sa personne. C'est le mandat de protection future. И таким образом недавно законодательно было введено, что наряду с классическим способом рассмотрения дел путем судебного решения вводится система предупредительная по желанию. Каждое лицо может на основании нотариального акта назначить такое лицо, когда, если тот человек, который назначает, в какой-либо момент потеряет свою дееспособность, то он назначает лицо, все это прописывает в нотариальном акте, и впоследствии данное лицо может представлять его интересы лица, утратившего дееспособность. Sur ces deux derniers points, excusez-moi. Également, le changement de contrat de mariage, bien que réalisé obligatoirement par acte notarié, a longtemps nécessité un jugement d'homologation. Mais en raison de l'expertise du notaire, de son impartialité et de son devoir de conseil, le législateur a décidé, il y a une dizaine d'années, que dès lors que les époux n'avaient pas d'enfants mineurs, l'homologation judiciaire ne serait plus nécessaire. И то же самое касается брачного контракта. И долгое время это требовало вынесения судебного решения о расторжении данного брачного контракта, но ввиду того, что сейчас все больше придается большая роль участию нотариуса и ввиду беспристрастности нотариуса, законодатель несколько лет, десятков лет назад решил, что если у супругов нет общих детей несовершеннолетних, то судебное решение больше не требуется. Le notariat a manifesté des souhaits d'évolution dans le cadre de lois récentes ou à venir. Pour les changements de contrat de mariage, il y a maintenant, c'est acquis depuis une loi récente, l'absence d'homologation même en présence d'enfants mineurs. Pour le mandat de protection future, le notariat souhaite l'extension des pouvoirs du mandataire. И по данным двум последним вопросам, в настоящее время французский нотариат высказал желание по внесению изменений в законодательство, и сейчас это находится на уровне обсуждения. В частности, при изменении положений брачного договора нотариат просит, чтобы не принималось судебного решения, даже если есть несовершеннолетние дети. И также по представительству лица, утратившего дееспособность, нотариат желает, чтобы были расширены функции представителя.
Ensuite, le notaire est la révélation des faits répréhensibles. И также нотариус стал компетентен в определении каких-либо незаконных действий или проступков. Le respect du secret professionnel, dont je parlerai plus loin, trouve une limite. Préserver l'intérêt général et assurer la sécurité juridique. Ainsi, si un notaire a connaissance de certains faits répréhensibles, il doit en faire la révélation aux autorités publiques. Принцип соблюдения профессиональной тайны, о котором я расскажу немножко позже, все-таки имеет некоторые ограничения. Нотариус при этом также все равно должен думать об соблюдении общественных интересов и о юридической безопасности. Таким образом, если нотариусу стало известно о каких-либо незаконных действиях или фактах, он должен уведомить об этом государственные органы. Il existe un devoir traditionnel de révéler un crime ou un délit contre l'intégrité corporelle, mais je ne développerai pas plus ce point. Также существует традиционное обязательство нотариуса сообщать о совершенном преступлении или о преступлении против человека какого-либо, но я не буду сильно вдаваться в подробности по данному пункту. Il existe un devoir nouveau, c'est la lutte contre le blanchiment de capitaux que je présente rapidement. Также существует новое обязательство у нотариуса, это связано с борьбой с отмыванием денег. Я вкратце хочу рассказать об этом вопросе. La lutte contre la corruption, le terrorisme et les trafics en tout genre constituent une des priorités des États attachés à la sécurité de leurs concitoyens, et notamment la France. Le Code monétaire et financier français précise les obligations des professionnels en matière de lutte contre le blanchiment. La définition du blanchiment se trouve dans le Code pénal à l'article 324-1. Борьба с коррупцией, терроризмом и торговлей людьми является одним из приоритетов государств, которые хотят обеспечить безопасность своих сограждан. И особенно это касается Франции. Финансовый кодекс Франции определяет обязанности определенных специалистов в борьбе с отмыванием денег. И определение понятие отмывания денег внесено в Уголовный кодекс в статью 324-1. Cet article peut concerner le notaire car il prévoit que le fait de prêter son concours à l'acquisition d'un bien immobilier avec des fonds provenant d'une activité illicite constitue une opération de blanchiment. Эта статья может быть также отнесена и к нотариусу, поскольку второй абзац данной статьи Уголовного кодекса предусматривает, что факт оказания помощи в приобретении недвижимости за счет средств, полученных в результате незаконной деятельности, преступления или правонарушения, уже является операцией по отмыванию денег. Dès lors, tout notaire doit se montrer particulièrement vigilant dans chaque opération où sont transférés des fonds, c'est-à-dire fréquemment pour des achats de biens immobiliers ou des parts de sociétés, des donations, des créations de sociétés. И поэтому любой нотариус должен проявлять особую бдительность в каждой сделке, когда переводятся средства. Особенно часто это происходит для покупки недвижимости, для покупки акций компаний, пожертвования, создания компаний. C'est par le strict respect de cette obligation de vigilance qu'un notaire sera en mesure de justifier qu'il ne pouvait soupçonner une opération de blanchiment. Именно при строгом соблюдении данных обязательств нотариус сможет доказать, что он не причастен к операции по отмыванию денег. En pratique, le notaire devra porter son attention sur plusieurs points. L'identité du client, l'identification du bénéficiaire effectif de l'opération, en cas de société associée détenant plus de 25% ou exerçant le contrôle effectif des organes de gestion et d'administration. Également la cohérence en ce qui concerne l'opération en cause entre son objet,
son montant et le client en cause, et enfin provenance et destination des fonds. И на практике нотариус в данных сделках должен обращать внимание на несколько моментов. В первую очередь он должен устанавливать личность клиента, должен обращать внимание на бенефициара конечного получателя денег. В случае компании, в которой участвует несколько компаний, он должен обращать внимание на компанию, которой принадлежит более 25% акций. И также он должен рассматривать отношения, соотношение данной сделки, должен рассматривать предмет, сумму сделки, клиент, все ли соответствует между собой. И также должен рассматривать и задавать себе вопросы по происхождению и окончательной точке отправления денег. Ces contrôles doivent être d'autant plus rigoureux si le risque paraît élevé. L'obligation de vigilance est également renforcée dans les hypothèses suivantes. Le client n'est pas présent physiquement, il y a une procuration. Le client est une personne politiquement exposée ou non résidente en France. Le client est ressortissant d'un État non engagé dans la lutte contre le blanchiment. Ou encore l'opération favorise l'anonymat. И таким образом нотариус должен проявлять особую бдительность, если клиент сам не пришел к нотариусу, если за него действует по доверенности другое лицо, или если клиент сам является гражданином государства, которое не присоединилось к Конвенции по борьбе с отмыванием денег. Si par les contrôles qu'il a opérés, le notaire a un soupçon sur la nature de l'opération, il doit en effectuer la déclaration à Tracfin. Tracfin est un service à compétence nationale créé en 1990, rattaché au ministère des Finances. Il concourt au développement d'une économie saine en luttant contre les circuits financiers clandestins, le blanchiment d'argent et le financement du terrorisme. И если нотариус заподозрил, что существуют какие-то неясные моменты в сделке, он должен уведомить об этом организацию, которая называется Тракфин. Тракфин – это специальная национальная служба, которая была создана в 1990 году при Министерстве финансов Франции. И данная служба способствует развитию здоровой экономики, борется с незаконным оборотом денежных средств, с отмыванием денег и с финансированием терроризма. Le soupçon peut résulter notamment d'une insuffisance d'informations sur les parties, l'origine ou la destination des fonds, ou des difficultés d'appréhender la cohérence juridique ou économique de l'opération. Dans son domaine, malgré les difficultés concrètes de mise en œuvre de la réglementation, les notaires se montrent coopératifs pour aider l'État dans la lutte contre le blanchiment. Нотариус может заподозрить, что операция и сделка является незаконной, в частности, на основании следующих моментов, когда недостаточно информации о сторонах сделки, недостаточно информации о происхождении, о назначении средств, и когда присутствуют определенные трудности в понимании юридической или экономической стороны данной операции. И в этой сфере, несмотря на практические трудности в реализации постановления по борьбе с отмыванием денег, все-таки нотариусы Франции сотрудничают для оказания помощи и поддержки государству. Ensuite, les devoirs du notaire envers ses confrères. L'exercice d'une mission de service public impose également à tout notaire certains devoirs à l'égard de ses confrères. S'il existe dans chaque profession une certaine solidarité ou un certain esprit de corps entre ses membres, la solidarité entre les notaires est érigée en principe, c'est la confraternité. И также следующее, второе обязательство нотариуса – это обязательство нотариуса перед своими коллегами. И выполнение государственной миссии накладывает на нотариуса определенные обязанности по отношению к своим коллегам. И если в каждой профессии существует определенная солидарность и определенный дух сотрудничества, то солидарность между нотариусами устанавливается по основному принципу – это братство.
Tout d'abord, les devoirs et obligations généraux. В первую очередь я хотел бы поговорить об общих правах и обязанностях. Le règlement national des notaires précise que le notaire se doit d'avoir en toutes circonstances à l'égard de ses confrères un comportement conforme à la probité, à l'honneur et à la délicatesse. Ce même règlement précise que les notaires se doivent mutuellement respect, conseil et assistance. И национальное положение о нотариате, утвержденное Министерством юстиции, по данному вопросу устанавливает, что в любых обстоятельствах нотариус должен вести себя подобающим образом по отношению к своим коллегам. И даже данное тоже постановление уточняет, что нотариусы должны уважать друг друга, оказывать друг другу всеобщую помощь и поддержку. Il existe un réel devoir d'entraide et d'assistance entre les notaires. Ce devoir se traduit concrètement de diverses manières. Si un notaire constate qu'un de ses confrères a commis une erreur ou une faute susceptible de porter préjudice au client, ce notaire ne peut faire part de ses critiques au client sans en avoir au préalable informé son confrère. Si un notaire est momentanément absent, empêché ou malade, il doit, de manière à garantir la permanence du service rendu à sa clientèle, demander à un de ses confrères de le substituer, de recevoir les actes à sa place. Ce service est rendu gratuitement dans les locaux de l'étude du notaire absent, malade ou empêché. Cette substitution est une obligation pour le notaire sollicité. Enfin, si un notaire est sollicité pour participer à des actions collectives de la profession ou encore faire partie d'une instance de la profession, il ne peut s'y refuser sans motif légitime. И таким образом существуют определенные обязанности по оказанию взаимопомощи между нотариусами, и выражаются таким образом они. Допустим, если нотариус заметит, что кто-либо из его коллег совершил ошибку, которая может нанести вред клиенту, он не может критиковать другого нотариуса перед клиентом, предварительно не уведомив нотариуса, совершившего ошибку. Он должен предварительно его об этом уведомить, а только затем они могут предпринимать какие-либо действия. Если также второй случай, если кто-либо из нотариусов отсутствует, у него возникли какие-то препятствия для осуществления его деятельности, он заболел, но для того, чтобы все-таки помощь всей его клиентуре оказывалась непрерывно, он может попросить одного из своих коллег заменить его и поработать на его месте. И данная услуга оказывается на бесплатной основе в офисе отсутствующего нотариуса. И также, если нотариуса просят поучаствовать в какой-либо деятельности, связанной с профессией, в каких-либо мероприятиях, которые организуются палатой нотариальной, нотариус не может отказаться от участия в такой деятельности, если только у него не будет каких-либо веских причин для этого. Il existe aussi des obligations garantissant une saine concurrence entre les notaires. Il est interdit au notaire d'installer son office dans un immeuble où était installé un autre notaire pendant les 5 ans qui suivent son départ. L'individualisation des offices. Le notaire a pour obligation de signaler son office par l'apposition d'un panonceau dont les caractéristiques sont imposées. Outre ce panonceau, seules les plaques comportant le nom du notaire sont autorisées et le notaire, sur les documents de son office, tels que le papier à lettres, ne peut faire mention que de ses titres ou grades universitaires et restrictivement de certains diplômes ou certaines certifications. И также существуют определенные обязательства, которые гарантируют здоровую конкуренцию между нотариусами. Нотариусу запрещается размещать свою нотариальную контору в здании, где до этого работал его другой коллега в течение 5 лет после того, как его коллега уже прекратил свою деятельность. Также существуют требования по определенным
вывескам нотариальным. Нотариус может только указать, что существует его офис, разместив определенную табличку, но она должна четко соответствовать установленным требованиям. И кроме данной таблички, на которой содержится фамилия, имя нотариуса, также он может указать свои ученую степень, свои университетские дипломы, но больше ничего не разрешается размещать на данной небольшой табличке. И также нотариусу строго запрещается рекламировать свой офис. Il était strictement interdit à un notaire de faire de la publicité pour son office. Au-delà de cette interdiction, le notaire qui doit faire une intervention publique doit au préalable en informer son président de chambre. И вот в связи с запретом на осуществление рекламы своей нотариальной конторы, нотариус, который хочет выступить публично где-то, он должен об этом предварительно уведомить председателя своей нотариальной палаты. Je crois que j'ai oublié de prévenir mon président de chambre que j'intervenais aujourd'hui au Kazakhstan. И мне кажется, что я забыл предупредить своего председателя палаты, что я сегодня выступаю в Казахстане. En réalité, je n'avais pas à le faire car j'agis sur délégation du président des notaires de France. И на самом деле мне не нужно было предупреждать, потому что я сейчас здесь выступаю и наделен полномочиями выступать от председателя Высшего нотариального совета Франции. Le sujet de la publicité a légèrement évolué car la loi croissance a créé une nouvelle notion, la sollicitation personnalisée, une forme de communication limitée par un notaire pour faire valoir ses compétences. Le décret d'application récemment paru a rassuré la profession car tout en ouvrant des possibilités de communication personnelle, elle ne permet pas à chaque notaire d'effectuer une véritable publicité. Ну, данный пункт по запрету на рекламу немножко изменился. Новый закон, он ввел новые положения. Нотариус может указать некоторую информацию для подтверждения своих навыков, своих компетенций, но при этом все-таки данный закон запрещает осуществлять полную большую рекламу нотариальной конторы. Pour autant, le notariat français reste vigilant sur des évolutions futures susceptibles de mettre en péril la confraternité et la solidarité entre les notaires. Et il commente les nouvelles règles afin de permettre à chaque notaire d'en saisir la portée. И все-таки французский нотариат достаточно обеспокоен данным изменением в законодательстве, поскольку данные изменения могут поставить под угрозу принцип братства и солидарности между нотариусами, и поэтому сейчас даются определенные комментарии, чтобы каждый мог понять точную сферу действия данных новых правил. Maintenant, la collaboration entre les notaires. Tout client a le droit d'être assisté par le notaire de son choix lors d'une opération. Ainsi, pour l'établissement d'un contrat ou le règlement d'un dossier, 2 ou plusieurs notaires peuvent être appelés à agir ensemble, chacun en représentation de son client. И теперь я хотел бы поговорить о вопросе сотрудничества между нотариусами. Любой клиент имеет право заключать какую-либо сделку в присутствии нотариуса, он сам выбирает нотариуса, которого он считает необходимым, и таким образом при составлении контракта, либо при урегулировании какого-либо большого вопроса несколько нотариусов могут работать вместе, каждый при этом будет представлять своего клиента. Les règles déontologiques précisent les règles de désignation du rédacteur de l'acte et fixe également les règles de répartition des émoluments de l'acte entre les notaires.
И деонтологические правила, они устанавливают способ назначения самого составителя нотариального акта, кто из нотариусов должен составлять нотариальный акт, и устанавливают правила распределения вознаграждения за выполнение данного акта между нотариусами. Premièrement, l'attribution de la minute. И в первую очередь я хотел бы поговорить по вопросу присвоения нотариального акта. Dès lors que plusieurs notaires sont appelés à intervenir pour une même opération, il faut pouvoir déterminer quel est celui qui sera attributaire de la minute, celui qui rédigera l'acte. И с того момента, как несколько нотариусов приглашаются для составления акта, нужно в первую очередь определить, кто именно из нотариусов конкретно будет составлять нотариальный акт. Le notaire rédacteur de l'acte est celui soit qui est choisi par toutes les parties, ou à défaut d'accord est désigné par le juge, ou encore est désigné par le règlement intercours. Le règlement intercours résout les situations de notaires situés dans des différentes régions appelées cours d'appel. Нотариус, который будет составлять нотариальный акт, может назначаться несколькими способами. Либо он выбирается сторонами. При недостижении согласия, то тогда назначается судьей, либо назначается на основании постановления апелляционного суда межрегионального. D'une manière générale, le règlement intercours attribue la minute au notaire qui représente le plus fort intérêt en valeur. Ainsi, dans un partage, le notaire rédacteur sera celui qui représente les indivisaires auxquels revient la part la plus importante. И в основном даже решением суда составителем нотариального акта назначается нотариус, который представляет клиента, который имеет большую материальную заинтересованность в данном вопросе. Таким образом, при составлении акта о разделе имущества будет назначаться нотариус, который представляет неделимых совладельцев, которым принадлежит самая большая часть в данном имуществе. Je vais maintenant évoquer rapidement la répartition du travail entre les notaires et la nouvelle règle de la plume unique. И я хотел бы также быстро затронуть вопрос распределения работы и объема работы между нотариусами. Sans détailler, car c'est un peu complexe, la règle de la plume unique a abouti à limiter que les notaires effectuent le travail 2 fois dans un même dossier. И существует определенное правило, которое дословно, если переводится как правило единого пера. Его целью является то, чтобы нотариус не выполнял двойную работу по одному и тому же делу. Je vais maintenant évoquer le partage des émoluments. И сейчас я хочу затронуть вопрос распределения вознаграждений между нотариусами. Afin de protéger les intérêts des clients, les règles relatives au concours et à la participation ne peuvent avoir pour effet d'augmenter le coût de l'acte pour celui des clients qui en supporte la charge. Pour atteindre ce résultat, des règles ont été prévues pour définir selon quelles modalités les notaires procéderont au partage entre eux des émoluments dus pour l'acte en question. Для того, чтобы защитить интересы клиентов, нормы по распределению денежных средств между нотариусами, нормы по участию нотариуса в составлении одного и того же акта, они направлены на то, чтобы избежать повышения стоимости за акт для клиента. И для того, чтобы добиться данного результата, нормы как раз предусматривают, какими способами будет делиться вознаграждение между нотариусами. C'est le notaire détenteur de la minute qui reçoit du client la totalité des émoluments. Il reverse ensuite, au plus tard dans les 2 mois de la signature de l'acte, la part des émoluments revenant à ses confrères. Si un notaire en participation n'est pas présent au rendez-vous de signature,
sachant que le rendez-vous a été fixé d'un accord commun entre les notaires. Dans ce cas, la part des honoraires lui revenant est réduite de moitié. И именно нотариус, который сам составлял акт нотариальный, он получает от заказчика вознаграждение в полном объеме. А затем, не позднее 2 месяцев после подписания акта, он перечисляет каждому из своих коллег ту часть вознаграждения, которая ему причитается. Если нотариус участвовал при составлении акта, при обсуждении вопросов, но не присутствовал при самом подписании акта, то тогда часть причитающихся ему гонораров снижается наполовину. À ce sujet, une récente évolution technologique nuance cette obligation de présence. Le notaire équipé du système de visioconférence labellisé par la profession pourra demander à assister au rendez-vous par ce moyen et à recevoir sa part des honoraires comme s'il était physiquement présent. Но в данном вопросе сейчас происходят определенные технологические изменения, которые позволяют обязательства присутствия при подписании акта выполнить следующим образом. Нотариус, у которого существует аудио-видеосистема, аудио-видеосвязь, он может попросить возможность присутствия путем видеоконференции, и таким образом, если он по видеоконференции будет все-таки присутствовать при подписании акта, он имеет право на получение вознаграждения в полном объеме. J'évoquerai maintenant les devoirs du notaire envers ses clients. И я сейчас хочу затронуть вопрос обязательства нотариуса перед своими клиентами. 3 devoirs principaux s'imposent aux notaires français à l'égard de leurs clients: l'obligation d'instrumenter, le devoir de conseil et le secret professionnel. На французского нотариуса накладываются 3 основных обязательства по отношению к его заказчикам: обязательства по исследованию всех обстоятельств и составлению акта, обязательства по осуществлению, по даче советов каких-либо, по информированию клиента и обязательства по соблюдению профессиональной тайны. J'évoquerai tout d'abord l'obligation d'instrumenter et notamment le contenu de cette obligation d'instrumenter. Le règlement national rappelle que les clients ont le droit absolu de choisir le notaire qu'il charge d'établir l'acte. Et pour sa part, le notaire est tenu d'instrumenter lorsqu'il en est légalement requis par les clients. C'est une obligation fondamentale du notaire. И сейчас я хочу затронуть вот этот вопрос обязательства по составлению акта. Национальное французское законодательство говорит о том, что у клиента существует абсолютное право по выбору нотариуса, которому он желает доверить составление какого-либо нотариального акта. И в свою очередь нотариус в данном случае, если он был выбран, он обязан участвовать, обязан составить данный нотариальный акт. Il existe également des limites à cette obligation d'instrumenter que je vais citer rapidement. Tout d'abord, ce sera la santé mentale du client, je ne développe pas, le lien de parenté qu'il y aurait entre le notaire et le client, ou encore l'existence d'un intérêt personnel du notaire. Le notaire ne peut pas instrumenter lorsque l'acte le concerne ou lui octroie certains avantages. Но при этом существуют определенные ограничения по данному обязательству. Я не буду вдаваться в подробности, просто процитирую. Нотариус не может составлять нотариальный акт в случае, если у него есть определенные сомнения по поводу психического здоровья клиента, если у него существуют родственные связи с клиентом, и если в данном вопросе присутствует какой-либо личный интерес нотариуса. Нотариус не может составлять нотариальный акт, который его касается, либо акт, который дает ему какие-либо преимущества. Il y a également une limite si
les actes sont contraires à la loi. Cela semble évident, le notaire ne peut pas prêter son concours à l'établissement d'un acte contraire à la loi ou à l'élaboration de conventions frauduleuses. Et dans ce cadre, une loi récente du 23 octobre 2018 relative à la lutte contre la fraude prévoit que les professionnels qui, par leur prestation de service à l'élaboration de montages frauduleux, sont passibles d'une sanction financière. Ну и также существует еще такое ограничение, это нотариус не может осуществлять нотариальный акт, когда он видит, что данный нотариальный акт противоречит закону. И с законом от 23 октября 2018 года установлено по борьбе с совершением незаконных мошеннических действий, установлено, что представители всех профессий при оказании услуг, которые содействуют осуществлению данных незаконных действий, они несут за это финансовую ответственность. Ensuite, le devoir de conseil. L'article 3.2 du règlement national rappelle que le notaire doit à sa clientèle l'information la plus complète. Затем также существует обязательство нотариуса перед клиентами, такое обязательство, как обязательство по разъяснению последствий, обязательство по разъяснению законодательных актов. Le notaire français n'est pas un simple rédacteur d'actes. Il a le devoir d'éclairer les parties, de vérifier si leurs intérêts sont sauvegardés, de les instruire de leurs droits et de leurs obligations respectives, de leur expliquer tous les effets des engagements qu'elles contractent, de leur indiquer les précautions mises en place pour garantir l'exécution de leur volonté. И нотариус должен наиболее подробным образом разъяснить своему клиенту все последствия нотариального действия. Он не является просто составителем нотариального акта. Он обязан разъяснить сторонам законы, разъяснить последствия, проверить, соблюдаются ли интересы сторон, разъяснить права и обязанности сторон. И должен им указать, что, возможно, они должны предпринять какие-либо действия для того, чтобы избежать неправильного выполнения акта, для того, чтобы нотариальный акт был соблюден должным образом. Le devoir de conseil s'exécute dans le domaine juridique, mais aussi fiscal, et même à l'occasion dans le domaine économique. Le devoir de conseil est absolu. Il ne varie pas en fonction de la compétence des parties à l'acte. Il ne varie pas en fonction du degré d'intervention du notaire dans l'opération. Par exemple, pour des actes directement négociés par les clients et seulement authentifiés par le notaire, ou pour des procurations, par exemple. И данное обязательство по разъяснению законодательства, по разъяснению последствий, оно является абсолютным. Оно не зависит от уровня компетенции сторон, совершающих данный нотариальный акт, и также не зависит от уровня участия нотариуса в сделке. Даже, допустим, на примере, если нотариальный акт до этого заранее обсуждался сторонами, заказчиками, и они пришли просто для того, чтобы заверить у нотариуса. Или при доверенности, при составлении доверенности. В любом случае нотариус должен полностью давать все подробные разъяснения. Je vais évoquer la preuve et les sanctions. En droit français, c'est celui qui est légalement ou contractuellement tenu des obligations particulières de l'information qui doit rapporter la preuve de l'exécution de cette obligation. Il appartient donc au notaire français de rapporter la preuve qu'il a porté le conseil, soit par un courrier signé du client équivaut aux reconnaissances de conseil donné, soit par une clause particulière dans l'acte. И также существует такая оговорка о доказательстве осуществления помощи юридической во французском праве. Французский нотариус, когда он провел определенные разъяснения, он должен каким-либо образом упомянуть об этом и доказать. И либо он может отправить письмо заказчику,
которое будет должным образом принято заказчиком. Это будет письмо с разъяснениями. Таким образом, у нотариуса будут доказательства того, что он осуществил юридическую помощь, что он полностью разъяснил законодательство, разъяснил последствия, либо он может сделать оговорку в самом нотариальном акте. Par suite de son caractère absolu, le devoir de conseil est une des principales sources de responsabilité du notaire français. Le notaire pourra également être reconnu responsable civilement et condamné au versement de dommages et intérêts, et aussi recevoir une sanction disciplinaire. И вследствие того, что данное обязательство по разъяснению законодательства имеет абсолютный характер, это основной источник ответственности французского нотариуса. В случае, если нотариус не разъяснил последствия сделки, не разъяснил законодательство, он может нести гражданскую ответственность, либо может быть вынесено решение о возмещении ущерба, либо применении дисциплинарных санкций в отношении нотариуса. И теперь я хочу поговорить о вопросе профессиональной тайны. Статья 3-4 Национального положения о французских нотариусах устанавливает, что профессиональная тайна нотариуса, она является всеобщей и абсолютной с определенным количеством ограничений. Je vais évoquer le contenu du secret professionnel notarial et je ne développerai pas les limites. Donc tout d'abord le contenu du secret professionnel notarial. Я хочу рассказать о вопросе содержания нотариальной профессиональной тайны, и я не буду сильно затрагивать вопрос ограничений. L'obligation au secret professionnel s'impose au notaire lui-même, à ses associés et à tous les membres de l'étude, quel que soit leur statut. Le secret professionnel couvre tout ce qui est venu à la connaissance du notaire dans l'exercice de ses fonctions, par les actes que le notaire a eu à rédiger ou à connaître, mais aussi tout ce que le notaire a pu apprendre au cours des entretiens avec le client ou par ses recherches sur ce dernier. Обязательство по соблюдению профессиональной тайны налагается на самого нотариуса, на работников нотариальной конторы и вне зависимости от их статуса. И профессиональной тайной покрывается вся та информация, которая стала известна нотариусу при исполнении его полномочий, при составлении нотариальных актов, которые он составлял, либо с которыми он ознакомился. Но также данной профессиональной тайной охватывается вся информация, которую нотариус смог узнать во время проведения бесед со своим клиентом, либо при поиске информации о своем клиенте. Peu importe que l'information ait été donnée sous le sceau du secret. Ainsi, les lettres adressées par un client ne doivent pas être transmises par le notaire à d'autres personnes, même s'il s'agit d'un autre notaire recevant l'acte en participation. И независимо от того, каким образом была передана информация, даже если на информации не стояла печати, что это секретно, нотариус не должен передавать кому-либо письма, направленные ему, его клиентам, даже другому нотариусу, который совместно участвует в составлении акта. En droit français, les tribunaux sont vigilants pour faire respecter le secret professionnel. Ainsi, le notaire est tenu au secret professionnel, même si, par ailleurs, le notaire est tenu de procéder à la publication de son acte, par exemple au service de la publicité foncière pour les ventes immobilières. Dans ce cas, le notaire reste tenu au secret professionnel pour toutes les informations qui n'entrent pas dans le champ de la publicité foncière. И французские суды, они очень тщательно следят за соблюдением профессиональной тайны. И таким образом нотариус, любой нотариус, он связан этим обязательством по соблюдению профессиональной тайны. И даже если он обязан где-либо
куда-либо загрузить, выложить свой нотариальный акт, допустим, в земельный реестр для продажи недвижимости, но при этом он не должен там выкладывать и публиковать информацию, которая является дополнительной. Это все охраняется профессиональной тайной. L'application du secret professionnel par le notaire peut être parfois difficile lorsque l'interdiction faite au notaire de révéler une information qu'il détient peut porter préjudice à l'autre partie contractante. Mais même dans ce cas, les tribunaux imposent en règle générale le respect du secret professionnel. И само выполнение данного требования о соблюдению профессиональной тайны нотариусом иногда может быть затруднительным, потому что, допустим, если запрет на разглашение информации, которой обладает нотариус, может нанести ущерб другой стороне, но даже в данных случаях суды обязывают нотариусов соблюдать профессиональную тайну. Les sanctions de la méconnaissance par le notaire du secret professionnel sont de 3 ordres. Les sanctions disciplinaires, les sanctions pénales et, comme dans le cas du non-respect du devoir de conseil, le notaire qui n'aura pas respecté le secret professionnel pourra être condamné au versement de dommages et intérêts dans le cadre de sa responsabilité civile. И санкции за несоблюдение нотариусом профессиональной тайны бывают 3 видов. В первую очередь это дисциплинарные санкции, уголовная ответственность и, как в случае с несоблюдением обязательства по разъяснению законодательства, нотариус, который не соблюдал профессиональную тайну, он может также нести в рамках гражданской правовой ответственности выплачивать компенсацию, убытки и ущерб. En conclusion, je voudrais insister sur 2 points. В завершении я хотел бы затронуть 2 вопроса. D'une part, le notariat français est très attaché à ses déontologies et au respect par les notaires des règles qu'elle contient. Cette déontologie forme et constitue l'identité du notaire français et contribue à la pérennité de l'unité du notariat. La déontologie est aussi la proclamation de la rigueur et de l'honnêteté d'une profession, tant à l'égard des pouvoirs publics qu'à l'égard des clients. С одной стороны, французский нотариус очень связан с нормами профессиональной этики и соблюдением правил, содержащихся в Кодексе о профессиональной этике. Именно деонтология формирует личность французского нотариуса и способствует долговечности и единству нотариата. Соблюдение правил этики также позволяет обеспечить строгость и честность профессии как в отношении государственных органов, так и в отношении клиентов. C'est pourquoi le notariat français s'est opposé à la loi croissance de 2015, car nous craignons que l'application de ces nouveaux textes ne remette en cause la solidarité professionnelle et ensuite la sécurité juridique de nos clients. Именно поэтому французский нотариат выступил против закона 2015 года о увеличении количества нотариусов, поскольку мы опасались, что применение данного закона поставит под угрозу профессиональную солидарность и также правовую безопасность наших клиентов. Parallèlement, quand le texte a été voté, le Conseil supérieur du notariat français a déployé des efforts considérables pour conserver l'unité de la profession, en fournissant à chaque nouveau notaire installé des informations pour lui permettre de mettre en place son office dans de bonnes conditions. Cela revient à dire que les notaires installés ont dépensé de l'argent et du temps pour aider des concurrents à s'installer. И в то же время Высший совет нотариата Франции приложил очень значительные усилия для того, чтобы сохранить единство внутри профессии, предоставляя каждому новому нотариусу всю необходимую информацию для того, чтобы он мог устроить свою нотариальную контору должным образом. И поэтому я хотел бы подчеркнуть, что
что было потрачено очень много денег и времени нотариусами для того, чтобы они помогли своим конкурентам, так называемым, создать свои нотариальные конторы. Deuxième point de conclusion, respecter la déontologie consiste bien sûr à respecter les règles que je viens d'exposer, mais c'est aussi un état d'esprit. И я хотел бы также сказать, что соблюдение этических норм, конечно, оно заключается в том, чтобы соблюдать правила, о которых я рассказывал, но это также должно находиться у каждого в голове, это образ мысли. Le notaire doit s'attacher à donner une bonne image de la profession, et cela, même quand il n'est pas dans l'exercice de ses fonctions. Il me semble que tout notaire va parfois s'interroger. Mon attitude, mes propos, mon action dans tel ou tel dossier, sont-ils conformes à la déontologie notariale? И любой нотариус, он должен стремиться к тому, чтобы создать должное представление о профессии, даже если он не осуществляет при этом каких-либо нотариальных действий, даже в своей повседневной жизни. Мне кажется, что любой нотариус иногда должен спрашивать себя: мое отношение, мои слова, мои действия по такому либо по другому делу, соответствуют ли они требованиям этики нотариата? Pour trouver la réponse, il peut se référer à la documentation professionnelle, mais aussi faire appel à un confrère de sa connaissance ou reconnu pour son expérience. Déjà, en exposant la situation, certains points peuvent s'éclaircir d'eux-mêmes. Au-delà, l'échange permettra le plus souvent de déterminer la bonne conduite à tenir. И для того, чтобы найти ответ на данный вопрос, нотариус, конечно, может руководствоваться профессиональной документацией, но также может он обратиться к любому своему собрату, своему коллеге, которого он знает, либо который уже признан на основе его опыта. И, объяснив ему ситуацию, может выявить для себя некоторые вопросы. И таким образом обмен опытом зачастую позволяет определить, какое поведение является наилучшим и какой линии поведения мы должны придерживаться. Je vous remercie de votre attention. Я благодарю вас за внимание. Спасибо, месье Дежуа, за столь подробное представление нашей аудитории вопросов диентологии у наших коллег во Франции. Ну, я полагаю, кратко я сейчас все это подведу к тому, что, безусловно, наши коллеги, слушая ваши выступления, понимали, что все это есть и у нас. Начиная с тайны, территории деятельности нотариуса, да, недобросовестной конкуренции, запрет на рекламу. Единственное, обязательное обучение. Вы знаете, месье Дежуа, что также в прошлом году были внесены изменения в закон о нотариате. И этим изменениям предшествовал тот опыт, который мы изучали в ряде стран, в том числе и у вас во Франции. Это обязательное повышение квалификации. Также те же самые требования и у нас имеются. Это разъяснение прав и обязанностей участникам сделки. Это, безусловно, проверка на дееспособность. Это запрет на совершение нотариальных действий в отношении своих родственников и в отношении себя лично. У нас в Казахстане нотариусы оговорку о разъяснении прав и обязанностей, смысла и значения нотариального действия обозначают непосредственно в самом нотариальном акте. И, безусловно, тайна совершения нотариального действия – это тот столб, на котором держится непосредственно вся деятельность нотариуса.
К сожалению, у нас нет конкретно нормы, диспозиции нормы, которую я так хочу, и она в проекте закона имеется сейчас, который рассматривается в государственных органах. Что представляет собой нотариальная тайна, четкое ее понимание. И сейчас, слушая ваше выступление, я еще пришла и к такой мысли, что необходимо также и четкое определение, кому эта тайна раскрывается. Да? Так, вот, допустим, суду, когда судья вызывает суд и просит представить определенные документы. Допустим, дисциплинарной комиссии, когда рассматривается дисциплинарное производство, нотариус несет все свои документы, тоже идет раскрытие нотариальной тайны. Документы поступают в информационную систему, что это уже тоже не тайна, когда они ушли от нас, мы говорим. Это вот те информационные системы, это кадастры, то есть, безусловно, мы идем дальше к цифровизации, и полагаю, что со следующего года мы уже будем документы ложить в систему, и тоже в законе, в этом законопроекте уже тоже предусмотрено, что это не является уже тайной. То есть сейчас таких норм нету, но по наитию мы, безусловно, это понимаем, что когда документ ушел от нас в обязательные базы, то это уже не раскрытие тайны. Очень прекрасное представление месье де Жуа о том, когда два нотариуса совершают то или иное действие. Ну, во Франции, конечно, безусловно, клиент может обратиться к двум или нескольким нотариусам, потому что сделки идут очень долго, очень тщательно. Но у нас пример в Казахстане – это наследственные дела. И вот постоянный, когда два нотариуса завели одно и то же наследственное дело. И вот думаю, вот это вот опыт Франции и правила, в принципе, оно у нас есть, это правило. Тот нотариус, который первый завел наследственное дело, он и должен вести это наследственное дело. И очень правильная формулировка, что зачем делать двойную работу при одном и том же действии. Поэтому, безусловно, здесь в первую очередь уважение коллеги. То есть это первый постулат и принцип уважения. И только когда сам клиент попросит передать это наследственное дело другому нотариусу по его заявлению, да, это будет решаться на правлении той или иной палаты. И очень правильно месье де Жуа, что, безусловно, нотариус должен чтить свою профессию, определять определенные правила в этом нашем профессиональном сообществе. Вы обеспокоены увеличением нотариальных офисов с 2015 года. У нас это случилось раньше, чем у вас в 2012 году. Тем не менее, безусловно, самое важное – это сохранение единства в профессиональном сообществе. Спасибо. Уважаемые коллеги, давайте перерыв объявим до 12 часов. И в 12 часов продолжим работу.